Я стою перед отелем «Метрополь» в Дербенте. Многим, возможно, известно, возможно, что в Дагестане самый высокий потенциал роста на недвижимость. И связано это с тем, что большое количество туристов в Дагестане. Что делают собственники отелей для того, чтобы улучшить свой бизнес, расширить его, как говорится? Кто-то открывает второй отель, собственники этого отеля сделали следующее. Посмотрите. Они надстроили себе 2 этажа. Гениально просто. Только в Дербенте я такое видел. В готовом бизнесе надстроить 2 этажа, сделать также лифт до 7-го этажа. Прекрасно. Респект, ребят.